Друзі, добро вечер. Будемо вечері. Слава ДСУ, слава Україні. Слава Богу, що я вечір. Дивіться, що я буду вечір. Молочко. Нам. Перемога за нами. Україна переможе. Дивиться. по Івановичу. Дивіться. Снялся, мальгаш. Как повідомляється. Дивіться. рагу. Бачите? Все, все овощи, все макароны. И, и мясо, мясо добавил. О, и подруга пролетела. Еле накормлено, все накормлено. Это салат маринованный лучок вот Будем вечерить, любит Дякую, кто дивится. Смачного, смачного. Дякую, Саша, что помогают Ой, Украина. Не мне, а Украина. Бачите, рагу. Это у меня такая рагу. Макарон. С макарон. Вместо капусты у меня макарон. И буряк, морковь, все. Есть. Кроме капусты. Юшка, Юшка, люблю. Смачного. Смачно. Ага. Почти не слышу. Почти. Как мне эти косточки с помидор, А, это приправа.

Сейчас молока плюс уже не станет. Бачите? Перемога за нами. Украинцы. Все будет украинцы. Украина не переможет. Все будет Украина. Африка. Вот наша Украина. Все. Америка, Канада. Все. Бачите, и вот это. Соседи Извините за выражение. Спутник наблюдал. Переможем. Кукуруза. Кукуруза А я на работу забыл буду на работе. Хай, хай пора маринуем. Уксуса и сахар. Ну, помидоры еще хоть, хоть неделю постоят. Я их только вчера получил. Ну-ка, ой, когда вчера? В воскресенье, в неделю я положил. Три дня только прошло, хай подержу. Там один помидор, тут баночка у меня хорошая. Вот так и дела. Овядина, Выше категории. Что еще? Погода? Да, погода отличная была. Супер погода Харта на месте. Да елки пахнет. Эта мать залетела, подруга. Вот ты. Муха залетела. Сейчас. Долго уже не осталось. Дальше. Отдохну, потом доем. Или на работу заберу. На прачу заберу. Банку положу. Литровую банку помою. Отакий От буде на обід у мене. Рагу домашні, по-івановськи. Макарони зварив. І додав зажарки. З буряковим, красними. Все як потрібно. Бачите? Морковка є. Дивіться. Щоб ви не думали. Рагу по-українськи, по-івановськи. По Мясо Асазоре тоже отдельно тогда. Тогда было у вас по едию. Так а что тоже аппетит пропал, пока приготовлю Любые друзья. Я вам боже здоровья за девять Макароны здесь сытные страшно жирные. Да я напробовался, блин, зажарки. Жирная была. Страшно. Боже, красная. Приправа малакитная. Приправа хлеб есть, лучше. Да полно хлеб, не клони. Вот такие дела, любые друзья. Что ну, еще я вам рассказать? Так. Дякую, Саш. помогаете. что Днепро... помогаете? Ой. Московский Урал вагонмаш работает вот так. Выше категории. Что еще? Эля накормлена. Ну, может и постоянно кормить каждый час. Я не Собака тоже. Что еще? Мясо полно им полно. За цены на овощи не хочу даже разговаривать. Просто. Зашкаливают уже. Хоть хай уже картошка будет за 30 евро. По 30 евро. Будет, хоть уже не обидно. Ну, 30 гривен это уже перебор. Любые друзья. Вот назад я брал за 7 гривен. Зафиксируйте. 7 гривен. Сейчас 27.30 на оптовом рынке. Это, это в У меня нема службы. Мотивкация. Вот такие дела, любые друзья. Будем вечерить до завтра. Завтра уже вечерить. Любые друзья. Целую, люблю, сильно-сильно ставьте лайк. Ну, вот такие у меня работы получилось. Бачите? Насыщенные. ой. А сковородка. Нет? Сейчас я остатки покажу. Половину работник забыл. Бачите? Почти завтра. Вот это буряк пожары. Зажарка сначала сало. Сало. Ну, она такой вот, с ксюгунной. Чего что Она на, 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 на ней не может. Что там уже полетело? Сало, лук, пожары, потом только бульон. И томатный сок сделали, заварил отдельно. В отдельный костюм. Видите, красный получился. На сессии не страшно. Забыл приправу. Вот что я, чего запахать. Что-то не хватает. Ну, не давно, Не должна. А у меня еще и паприка есть. Можно паприки до... Ой, была. Главное, что есть перец. Что-то души душистый, дивись. Это для картошки. А перец и на горке. А вот паприку надо было добавить. А где я куплю? В Авроле, по-моему. Да. В Авроле, да? Да, в Авроле. А, не-не-не-не-не. Я ей куплю в Варусе, точно. Ну, вот так и получилось. Но зато у меня есть душистые пряности для мяса и для картошки. Сейчас покажу. Для картошки. Ну, это как я написал, чтобы было. Уже в цемент. сейчас пока. А теперь для мяса. Ну а куда ром? Рагу? рагу, наверное, для картошки надо. Картошку Мясо. Баш. Уже когда засохла. Цемент. Мясо башка. Все подписал ебан. Все расписал. Вам мастер купил. А зап... О! Мясо. Для, Для картошки надо было пить. Пусть. Всех целую люблю до побачения. Ставьте лайк. Рагу делайте. Я сам довольный. Ну, я уже напробовался, уже есть не хочу. Дякую вам, Юрий Петрович. А я на работу зато закрываю. У меня банка не пробует. Уже готов. Нет, уже все. Только на все Целую люблю, сильно-сильно. Скучайте. Господи. Тихо всем ночи.